Привет! Как у вас дела? Я смотрю, вы дошли с нами до 9-го дня, и сегодня у нас 9-й день нашего Адвента, и мы рады, как всегда, мы рады вас приветствовать. Я тоже вас приветствую и поговорим о безопасности. Стремление к безопасности – это причина, по которой люди объединяются друг с другом вообще в какие-то группы. В Библии написано, что двоим лучше, нежели одному. Если один упадет, то другой поднимет. Вдвоем легче согреться. Если двое согласятся идти, состоится. Да, и нитка втрое скрученная не скоро порвется. И безопасное пространство пары – это термин, которым мы будем сегодня оперировать. Что такое безопасное пространство пары? Это такое пространство, в которое помещены муж, жена, где мы чувствуем себя спокойно. Это то место, где нас любят, принимают такими, как мы есть, заботятся о нас. Защищают нас, принимают со всем, что у нас есть, со всеми, как говорится, тараканами в голове. Да. Но часто пары упускают эту возможность сделать свой брак таким защищенным местом, где, как написано и не написано, как говорят, мой дом, моя крепость. Иногда дом, он перестает быть крепостью. На эту крепость могут нападать враги извне. Иногда мы сами можем быть врагами друг другу и разрушать свой дом изнутри. Это точно. А иногда мы приводим слова из Библии, что враги человеку домашние его. Да, есть Это точно. Это точно не про семью, ребят, это не про семью. Семью создал Бог, и это что-то тайное. Бог к этому относится Интимное, тайное. Да, Бог к этому относится очень нежно, и Он будет судить, кто нарушает семейные отношения, кто нарушает. И сам Бог еще сказал, Иисус сказал, когда был на земле, Он сказал, что и посмотрите, если царство, оно раздвоится внутри себя, оно не устоит. Оно не устоит, поэтому уж точно не муж враг жене, и не жена враг мужу, и дети точно не враги мужу и жене. Так можно бесконечно воевать друг с другом, а можно жить в мире. И будем говорить о чувствах. Чувства в паре очень важны, но еще важнее это наша способность быть рядом друг с другом всегда первое и несмотря ни на что второе. Вот как вы воспринимаете себя? Ответьте на вопрос. В первую очередь, как свою личность, как индивидуальность, или в первую очередь вы воспринимаете себя как пара, как семья? И пространство пары – это такой огромный пузырь, колпак, такая интимная среда, которая создается и поддерживается двумя людьми и общими усилиями. И когда в Ветхом Завете мы читаем, что двоим лучше, нежели одному, а потом вдруг написано, что нитка втрое скрученная, мы видим, что в наш завет между мужем и женой вступает еще кто-то, кто регулирует, кто должен контролировать наши отношения, кто должен помогать нам между собой решать какие-то вещи, конфликты. И поэтому мы видим, что нитка втрое скрученная, она не то, что не скоро порвется, а я думаю, что она никогда не порвется. Мне нравится выражение, я всегда так говорю, что двоим лучше, нежели одному, но тяжелее. Вот. Так что такое безопасное пространство пары? Это когда жена и муж ставят брак на первое место в своей жизни среди всех других прочих отношений. Это когда мы даем друг другу обещания и следуем этим обещаниям. И что мы можем говорить друг другу? Если с тобой что-то случится, я всегда буду рядом. Даже если это случится по моей вине, и я тебя чем-то обижу, я все равно буду с тобой. Я никогда не оставлю тебя одного, я никогда не покину это наше пространство, это наш колпак, потому что наши отношения важнее, чем моя потребность быть правым или быть довольным. И ты всегда будешь тем человеком, ты будешь первым, не вторым, и не третьим, и не четвертым, кто услышит обо мне, от меня обо всем самом важном. Я ничего от тебя не скрою. Ты главный человек в моей жизни. Очень важно уметь убеждать друг друга в своей надежности, в верности, в преданности, в любви, в посвященности друг другу. Вот вы слышали выражение, что сначала надо полюбить себя. Так вот, в браке, в отношениях все наоборот. Мы любим только потому, что нас научили любить наши родители. И если не научили, то мы и не можем любить. У нас нет этого навыка. Мы любим, потому что мы ощущаем чью-то любовь. И в семье тоже, в браке. И наша самооценка, и даже наше чувство значимости, оно вырастает не из нас самих. Оно вырастает из того, что есть между нами, из наших отношений друг с другом. И помните, что самое главное, что на первом месте
это наши отношения. Это наши отношения, это не наши прихоти, это не наши амбиции, это не наши обиды. Отношения, они должны стоять выше всего, что происходит в нашей семье. Потому что если у нас есть правильные отношения, нежные отношения друг к другу, то все остальные вещи мы можем пройти, даже, я бы сказал, мы можем пройти это просто. Как Марина сказала, что двоим лучше, чем одному, но тяжелее, но поверьте мне, когда есть правильно построенные отношения, близкие, интимные отношения, то легко проходить тяжелые моменты любые жизни. моменты Да. жизни. Мы предлагаем вам заключить между собой договор пространства пары. В этом договоре вы обещаете, что вы будете в первую очередь заботиться друг о друге. Ну, это, в принципе, то, что вы обещали, то, что мы обещаем, когда вступаем в брак, когда мы подписываем вот этот как брачный договор, когда мы заключаем завет, когда мы в ЗАГСе вступаем в семейную жизнь, и мы там проговариваем, что и в горе, и в радости, и там и в болезни, и в здравии мы обещаем там быть, любить друг друга. Это такое банальное, такие банальные выражения, но это в принципе то, что мы обещаем друг другу. И мы предлагаем вам заключить такой договор сейчас, обновить, можно сказать, обновить такой договор. Что вы обещаете заботиться друг о друге. Другой человек обещает, ваш муж и жена обещают со своей стороны то же самое. В жизни будет очень много вещей, с которыми нам, возможно, будет очень сложно разбираться. Мы можем быть разными в своих взглядах и мнениях, у нас могут быть разные потребности, между нами будут какие-то сложные вопросы, там, воспитание детей, деньги, духовные вопросы, сексуальные в жизни какие-то недопонимания. Мы можем многое что по-разному понимать, но пространство пары предполагает, что ничего из этого, оно не будет настолько важно, чем наше желание быть вместе. Когда у нас есть правильные, построенные отношения между собой, то все вот эти вещи, которые Марина только что перечислила, там финансовые проблемы, сексуальные недопонимания, там воспитание детей. И в этом пространстве пары мы учимся принимать человека целиком. Вот таким, каким он есть. Худым, толстым, красивым, некрасивым, добрым, злым, умным, глупым, каким есть. И помните, что у каждой положительной черты характера человека есть также и обратная сторона. Допустим, его чувство юмора, оно может раздражать вас, хотя раньше нравилось, потому что сейчас оно может быть не вовремя. Там, допустим, его талант играть на гитаре, оказывается, занимает очень много времени, а его доброта, которая вам так нравилась, она может касаться не только вас. Но мы должны понимать, что человек — это не бутерброд, не бургер. Мы не можем прийти и сказать: это мне положите, а это выбросьте. Сегодня я хочу с огурцом соленым, а завтра без огурца соленого. С человеком так не бывает. Иногда пространство пары у людей, оно формируется само собой. Естественным И кажется, образом, да. да. И кажется, вот у этих молодых так все хорошо, и они сами о себе говорят: мы никогда не ссоримся, вообще, что это такое, мы там живем рука об руку, у нас все классно, душа в душу, да. А другие говорят, что мы как голубки, да, то один вылетает из окна, то второй. Понимаете, две разные вещи. Но мы не должны полагаться на вот это вот само собой. Само собой, оно, вы знаете, что получается само собой чаще всего. Поэтому мы должны прилагать усилия для того, чтобы отделывать свои отношения. Да, и то есть иногда одной паре не нужно работать, а второй паре нужно работать. У кого-то это пространство, оно развито, создано, а кому-то приходится над этим работать. И если вы видите необходимость создать в своих отношениях такое пространство пары безусловной любви и принятия, вы можете это сделать. То есть вы берете на себя взаимное обязательство быть верными друг другу, ценить друг друга, заботиться, предпочитать друг друга другим людям, быть вместе всегда. Да, как сказал Гена, мы все это делаем в день свадьбы, но может стоит сделать это еще раз. И давайте ответим себе честно. На самом деле пространство, которое есть между нами, по сути дела, это единственное действительно безопасное место. Это то, что действительно важно и ценно в жизни. В это пространство могут войти дети, у вас будет с ними свое пространство, но все равно все начинается с любви друг к другу, с любви и с отношений между мужем и женой. Это очень важное место, где мы можем прийти и получить любовь, культивировать любовь, чтобы потом давать ее другим своим домашним, включая детей. И старайтесь дальше, в течение каждого дня наблюдать, насколько вы создаете друг для друга вот такое безопасное, надежное пространство. Старайтесь не нарушать вот те инструкции, о которых вы... По безопасности. Да, по безопасности, о которых вы договорились друг с другом. Например,
Не флиртуйте с другими. Не заигрывайте с другими людьми, да, не произносите какие-то губительные слова в адрес друг друга, не говорите вещи, которые могут обидеть друг друга, вы обещаете это не делать. Помните, что Бог дал нам образ отношений в паре, как Христос возлюбил свою церковь, то, о чем мы говорили на прошлом уроке. Да, и мы часто будем приходить к этому, потому что это фундамент отношений. Мы должны прибегать к тому примеру, как Христос возлюбил церковь, так и вы возлюбите своих жен. Амен. И вот эта любовь друг к другу, безусловная любовь, старательная любовь, она и создает и помещает нас в это безопасное пространство пары. И мы советуем вам подумать сегодня над этим и исключить из своих отношений то, что может обидеть, оскорбить друг друга или почувствовать его небезопасно или ненадежно в таких отношениях. Да, и мы желаем вам создавать друг для друга безопасное безопасное пространство Каждый внутри день. семьи, каждый день, каждую минуту, каждую секунду. И прощаемся с вами сегодня. До завтра. До завтра.